Денчик, думая про себя, да-да-да, молодец, иди в жопу, признается оператору, что просто не хотел запачкать обложку плейбоя. А потом начинает рассуждать, что типа с кайфом он живет, все у него ЗБС, могу пожрать, поорать, а еще мне могут дать. А вот пацана внизу не сладко, этот еще не отомстил, эти еще не всех защитили. Ну печаль. При этом всем он понимает, что ему так-то, конечно, ЗБС, но надо двигаться дальше. Поэтому следующая цель это Кейдж идет в жопу, а сиськи дайте, пожалуйста. Сиськи.